Сегодня посмотрим, что Вселенная хочет нам сказать. А, у нас сегодня дождь, и гром был, и вообще вся ночь была просто одна сплошная вспышка. Давайте посмотрим, что же нам предлагает сегодня Вселенная. Я выну три карты. Три карты. Давайте их рассмотрим. Что здесь? Страшный суд, ну просто суд, девятка кубков и восьмерка жезлов. Ну, здесь они называются judgment, девятка воды и восьмерка огня. Я назову этот расклад дыхание перемен. И эти карты — это не просто послание, это целая линия судьбы, которая собирается в одну точку. Страшный суд, и это не про страх, а это про ту самую точку, когда назад дороги уже нет. Это точка бифуркации, да? Точка невозврата, когда что-то внутри тебя встает по-другому, как моральное возрождение, как поворотная сюжетная линия твоей жизни. Это момент, когда ты понимаешь: все, я пошла в сторону собственного совершенствования. И самое главное, ты знаешь, что ангелы тебя, вот здесь ангел, тебя поддерживают, что перед тобой полная намасте, полная гармония, тебя берегут высшие силы и защищают, и тебя направляют, и тебя ведут. Вот эта карта об этом именно. Ну, потому что здесь такая идиллия, очень все красиво на этом рисунке, на этой карте. Дальше что происходит? Девятка воды. Радость, мягкость, умиротворение. Это будто подтверждение свыше. Да, тут такое на голове у него облачко, подушечка, все. Это твой внутренний поворот. И сделан он правильно. Это карта мягкости, умиротворения, эмоциональной энергии высокого качества. Она говорит: ты входишь в состояние радости, в состояние наполненности. Ты идешь туда, где хорошо. Это как тихая, плотная, вкусная наполненность внутри, когда ты дышишь и чувствуешь счастье вот уже сейчас. И восьмерка жезлов. И здесь скорость, искры и восторг движения. Здесь женщины на помеле, да, и это символ чистого, искристого такого движения. То есть они летят легко-легко, свободно, и искры вокруг них как знак. Это то направление, в котором ты теперь движешься. Жезлы открывают цель и показывают скорость, такую, что аж захватывает дух, как будто ты на машине разгоняешься так быстро, что воздух дрожит, и все тело ощущает вот этот невероятный полет. Это та энергия, когда просто кричишь от удовольствия. Да, вот оно, вот так должна меняться жизнь. И теперь надо подвести итог этих карт. Страшный суд – это твой поворот, твой подъем, твоя точка невозврата. Девятка кубков – подтверждение, радость, что ты идешь в радость, гармонию, мягкость и высокое качество эмоций. Восьмерка жезлов, но это сама Вселенная благоволит тебе. Разгоняйся, скорость, выбор, направление и восторг от того, как все становится прекрасно. Это сценарий, это вот расклад о наполненности, о легкости, о счастье, о том, что ангел-хранитель стоит за тобой и бережно тебя ведет. И да, с этого момента жизнь начинает разгоняться так, что остается только держать руль и наслаждаться ветром перемен. Большое спасибо вам за просмотр. Подписывайтесь, ставьте лайки. Увидимся. Пока-пока.